Сука, 23 представляет. Общежитие номер 2, добрый вечер. Ты что, специально дежуришь, сидишь, да? В каком смысле? Ты специально дежуришь, да? А вы куда звоните? Ты, слушай, прибей-ка этого козла, который храпит у вас. Посмотрите. А кто здесь храпит? Вы о чем? Уже известно там, где вы в подвале там. Ой, извините, до свидания. Общежитие номер 2. Вас рассекли уже. Мужчина, у нас в подвале никого нету. Извините, до свидания. Алло, охрана общежития. Ты что, специально дежуришь, сидишь, да? А кто это? Посмотрите. Да, общежитие. Милиционер, блядь. А. Ты, слушай, прибей-ка этого козла, который храпит у вас. Что такое? Алло. Да, уже это известно там, где вы в общежитие. подвале там. А? Мы все, вас рассекли уже. А вы уже взяты уже под контроль. Я уже в 10 отзванивалась. А что, не все нормально у нас? Ты, слушай, прибей-ка этого козла, который храпит у вас. Какой храпит у нас? У нас никого Вот не сейчас я храпит. вашему начальнику позвоню, чтобы вас наказали, блядь, как следует. Алло. Я просто предупреждаю вас, дураков, блядь, это... Это что такое-то, а? Вы куда звоните? Почему материтесь? Жалко стало мне, блядь. Алло. Вы что думаете, себя непобедимые, да? Кто непобедимый? И таких козлов ловит, блядь. А вы тут сопливые, блядь. Кто сопливый? Куда вы Не звоните-то? добьете своего. Вы уже на карандаше. Дедуля, Вот вы и кому будет звоните-то? Вот и будет разрушен этот подвал. Посмотрите. Кому вы Это в звоните-то? общежитии живешь, да? Ну, в общежитии? А что вам надо-то? Уже известно там, где вы в подвале там. Вот и будет разрушен этот подвал. Какой подвал? Зачем вам подвал-то? За вами уже следят давно уже. Мы сами следим за всеми. За вами все У нас камеры есть. Кому вы звоните-то Генерал конкретно? Анатолий. Милиционер, блядь. Анатолий. Вы пьяный там, что ли, все, ёп? Так, вы куда звоните вообще? Да, полковник, ёпта. Пьяный, да? Ну, если вы полковник, так выражаться вообще вам не следует. Сюда не звоните, пожалуйста. Не понимаете, да? Идите в первый класс учитесь. Алло, общежитие? Ну, ступайте домой, да помните у меня, что на службе пьянствовать нельзя. Это, Копорский, это ты, что ли, там? Балуешься? Вы А? пьяные, вы напились при исполнении служебных обязанностей. За это я посадить велю вас. Понятно, понятно. Сейчас это как его, в ФСБ позвоню, сейчас это определители вас. И приедут за вами. Вот посмотрим. Ребенку с одного взгляда станет ясно, что надрыскался подлец, как папский прилад. Папский прилад. Ты давай ложись спать, дедуля. Здравствуйте, абонентский отдел, специалист Марина. Чем могу вам помочь? Зачем вы звоните? Позвонили вы в данный момент? Как ваша фамилия? А что вы так орете-то, я не поняла. Барановы! Барановы! К врачу обратитесь, пожалуйста. Всего Барановы! доброго. Я вам сейчас психушку вызову. Психушку вызывайте, ожидайте врача, сейчас подъедет, ожидайте. Алло, здравствуйте, абонентская для Мария. Чем помочь вам? Алло. Не тот номер набрали! А чего вы кричите? Телефон набрали!
Я же не глухая, Зачем вы чё звоните? кричите? А? Барановы! Мы бараны? Барановы! А, барановы? Барановы! Понял как? Что вы кричите? Что вы Барановы! хотите? А? Барановы! Вы барановы? Барановы! Ага! Вы больная женщина. А я сейчас в Латихе позвоню. Абонентский отдел, специалист Александр, здравствуйте. Ты когда перестанешь звонить, а? Вообще-то вы мне звоните. Чем тебе этот телефон-то не угодил? Заебал Какой? уже звонками своими. Когда я вам звонила? Ну а что ты сюда звонишь-то? Это вы мне звоните. Положи трубку и не звони сюда больше. Нет, звони я сюда. не буду Нет, класть сюда звонить. трубку. Я буду вам звонить На тебя уже охота каждый началась. божий день. До конца ваших Тебя голову светлых несет дней. аж здесь через трубку. Больше сюда не звони. День обострения, наступила весна, проснулись больные. На тебя уже охота началась. Да? А когда меня поймают? Вы где проживаете? В подвале проживаю. Вы что по ночам звоните-то? Скучно мне ночью, не спится, бессонница, вот и звоню. Я уже Примаку говорил насчет тебя. Ага. Что он говорит? Тебе штраф наложат? Или вообще на 15 суток посадят? Ой, так мало, 15 суток? Тебя говном несет аж здесь через трубку. Это же очень хорошо. А вы где воспитывались? На коммунальной кухне или где? Нет, в подвале. Вот вычислим тебя, тогда будешь ты придурком. Вычисляй. Как тебя учили в школе? Со старшими разговаривать. Не учили вообще. Здравствуйте, абонентский отдел, специалист Светлана. Чем я могу вам помочь? Так, дорогие мои, я теперь от вас не отстану. Вы ко мне придете, будете красить у меня здесь все нахуй. Будете? Вы что орете на меня? Я отличник МВД России. Запомни это, сука. Кабель. Алло, Это кто звонит? Людмила Робертовна, вы звоните нам? А я с кем говорю? Вы мастера завтра ждете на поверку счетчика? Ага. Меня Софья зовут. Ага! Сейчас вам перезвонят. А? Барановы! Понял? Алло, здравствуйте, специалист Светлана, чем могу помочь? Сука, когда посядут, у меня не жди. Ебать буду тебя и в сраку, и в рот. У нас записывают Блядь, берегись, все разговоры, когда и вас срака будет слышно разорвана. за телефонное хулиганство. Получите удовольствие в камеры, читая свои стихи. До свидания. Служба метрологии, чем могу помочь? Слушай, я не пойму вас, да? Что, в 3 часа ночи надо звонить? Утром вы возьмите и перезвоните. По-трезвому. Нет, 3 часа никто от нас не звонил. Никто не звонил. Сколько можно звонить-то, ёптать, но... Не ругайся, тебе не идет. Время Мы не звоним. 3:30, вы звоните. Я. Сорос, понимаете, в чем суть-то? Я караулю военкомат. Военкомат... Слушай, ты сейчас на карауле, кажется, военкомат. Что завтра ты будешь без работы, ты понял? Как его? Вот так, меньше пить надо. Говорите, перестань названивать. Фамилия моя Макарзачан. Макарзачан говорит с вами. Вот Нет, давай, не заканчивай. Я так просто говорю. Здравствуйте, абонентский отдел, чем могу помочь? Ваша как фамилия? Фамилия моя Иванова. Вас окружают. Слышите? Кто окружает нас? Чемоданчиком будешь выходить. Ой, женщина, ну успокойся. Папандопола. Хватит дурачиться вам, шарлатанка. Эх ты! Минский отдел, специалист Ольга Викторовна. Чем я могу вам помочь? Вы что думаете, себя непобедимые, да? Что, в чем дело? Что такое случилось? Вы уже взяты уже под контроль. Громче говорите, пожалуйста, вас плохо слышно. За вами слежка идет. Алло, вас не За слышно. вами уже следят давно уже. Сумасшедший. Жулье, бля, собралась там без конца, звоните вы. К вам выехала психиатрическая машина уже. Здравствуйте, абонентский отдел, специалист Ольга Викторовна. Чем я могу вам помочь? На кого ты работаешь, блядь, предатель, а? Ты что, сошел с ума? Психушку нужно? Школа английского языка Wall Street English. Меня зовут Евгения. Чем могу помочь? Подождите.
Что? Эльф МРБББ. Unterschrift. Mordespectu Interdespectu. Что еще раз вы говорите? Эльф Мари компания, комендант, интурист. Фу. Эльф. Комендант. Скажите, пожалуйста, вы куда звоните? Марина компания. Unterschrift. Фу. Эльф МРБББ. Ну, мы школа английского языка. А вы кто? Марина компания. Ладно, вы как определитесь тогда, соберитесь с мыслями и позвоните, мы тогда нормально поговорим, хорошо? Давайте. Здравствуйте, специалист Ирина, чем могу помочь? Звонок был. Это служба метрологии. Мы напоминаем, что вам необходимо провести поверку счетчика воды. Я нахожусь на рабочем объекте, понимаете? Так. Ну мне куда прибыть-то? Это вот телефон, подождите. Этот телефон, это уже не квартира, а это уже объект какой-то, да? Я вот так сейчас поняла. Мужчина мне передал. Это рабочий телефон, да? Так получается? Алексей, Леонид Самвелович меня зовут. Я даже не знаю, что даже ответить и сказать. Вы мне так звоните, понимаете, и черт ясно, вы мне так тревожно звоните. Нет, но мы звоним по поводу поверки, напоминаем, что поверку воды надо проходить. А у вас это не городской... Ну мне куда прибыть-то? Вот в чем суть-то. Ну я должен прибыть к вам. Зачем? Дежурный. Где это находится 234 кабинет-то? Москва, что ли, да? Это служба метрологии. Мы мастеров присылаем по поверке счетчиков воды. Что вы хотите, я не пойму. Я новенький. Кто вы новенький? Что я? Вы я человек свой есть, ну правильно. Ну что вы хотите, я не пойму вас. Ну, я вам говорю, я сторож. Я не пьяный, вы не думаете, что я пьяный или наркоман какой. Я сторож. Ну, вот этот телефон, это квартиры или ваши сторожки? Ну, мне куда прибыть-то? Вот в чем суть-то. Куда прибыть-то? Мы никого не принимаем. Ну, я должен прибыть к вам. Присылаем. Ой, боже. Ну, я должен прибыть. Здравствуйте, слушаю вас, специалист Надежда. Ты, сука, когда кончишь звонить, а? Ой, что это такое? Кто это? Кому вы звоните? Куда вы попали? Сидишь, ёб твою мать, блядь. Куда вы звоните? Что вы ругаетесь? Ты что, блядь, чокнулся, что ли, блядь, звонить по всему городу? Куда вы звоните? Это прокуратура. Куда? Куда вы звоните? Это прокуратура. Ты уже в тюрьме сидишь, ёб твою мать, блядь. Это прокуратура. Куда вы звоните? Ты уже переделаешься, блядь. Прокуратуру звоните, прокуратуру звоните. Куда вы звоните? Сейчас полиция за вами подъедет. Идите. Да. Алло, здравствуйте, абонентский отдел, специалист Ольга. Чем могу помочь? Ну вот и приходи в прокуратуру. Знаешь, где находится прокуратура? При чем тут прокуратура? Прокуратура. В понедельник в 9 часов прокуратура, 314 кабинет, город Люберцы. Емельянов, так, полковник. у вас вопрос какой, скажите, пожалуйста. Так, ну что, ёб твою мать, что, блядь, ума не хватает О, прочитать? Господи, проспитесь. Сейчас вас будут арестовывать. Собирайте вещи. Вас окружают. Слышите? Вы собираете вещи свои и уё. До свидания. Здравствуйте, специалист Дарья. Чем я могу вам помочь? Здравствуйте, блядь, ебанутые, блядь, кто вы? Вот сейчас я вашему начальнику позвоню, чтобы вас наказали, блядь, как следует. Тебя накажут, придурок, понял?
Жулье, блядь, собралось там без конца, звоните, блядь. Алло, добрый день. Так ваша фамилия? Добрый день. Не поняла. Так ваша фамилия? Алло, добрый день. Это абонентский отдел городской метрологической службы. С кем имею честь? Меня зовут Кирова Мария Ивановна. Специалист службы. Как вас зовут? Алло. Полковник Кондратьев говорит. Ну, это мы уже слышали про полковника Кондратьева. Да, здравствуйте. Здравствуйте. Как же что вы хотите? Я слушаю вас. Это где находится? В каком городе? А вы в каком городе? Улица находитесь? какая? У вас, скажи, адрес, вы адрес, звоните. Скажи адрес, Я спрашиваю, откуда вы звоните? Я Харламову позвоню, подниму его, он с тобой разберется. А кто это такой? Сейчас оперативному дежурному позвоню, он тебе назвонит, блин. Ладно, я жду. Всего доброго, подполковник Кондратьев. Да я уж сто раз сказал. Алло. Здравствуйте. Абонентский отдел, специалист, чем могу вам помочь? Вы дозвонились в Московскую центральную городскую службу метрологии. Чем могу вам помочь? Давайте. Отдел специалист Виолетта. Чем могу помочь? Подождите. Алло, кто это такое? Слушаю вас. Алло, слушаю вас. Вы звоните нам. Это кто? Вы куда звоните? Не знаю куда. Это вы нам звоните, от вас входящий звонок. Давайте. Что давать? Алло, здравствуйте. Ишь ты! Сидишь там, пердишь! Ой, это кто? А кобыла? Сейчас-ка полицию на вас вызову. Вы что хулиганите, женщина? А вы почему хулиганите? В окно стоит там машина с пеленгатором. С навигатором? А то я тебе сейчас приедем. Генерал приедет по Пандопола к тебе. Ой, у вас уже старческий маразм, да? С чемоданчиком будешь выходить. Здравствуйте, специалист Раиса, слушаю вас. Чем могу помочь? Это Баранова квартира. Что? Татьяна Николаевна Баранова. Татьяна Николаевна. Барановы. Вот кто. Что вы говорите? Барановы. Понял как? Вы о себе говорите, бессовестная женщина, нельзя так. Здравствуйте, специалист Дарья, чем могу помочь? Барановы! Как Чего? ваша фамилия? Моя фамилия? Мы Барановы! И что мне теперь делать? Барановы, понял как? Чего? Барановы! Вы можете не орать и сказать спокойно. Барановы! Ну, я поняла, дальше что? Барановы, понял как? Зачем вы орете? У нас Баранова фамилия! Вы ошиблись! Это Баранова квартира! Вы сейчас вообще куда звоните? У меня Вася Курочкин плачет! Ты сумасшедшая! Чего? Ты сумасшедшая! А что вам надо? Хуй соси! Ты дура! Ну идите. Идите, я сейчас на стол накрою, вы съедите. Барановы! Да я поняла, что вы уже бараны. Что мне дальше теперь делать? Зачем вы звоните? Я вам лично не звонила, это вы мне сейчас звоните. Вы не туда попали! Вы что, а вы можете не орать? Вы что, пристали? Чего? Не тот телефон набрали. Всего вам доброго. У нас только геноионов. Чего? Я говорю, Барановы! Да я поняла, что вы бараны. Что мне теперь дальше делать? Что вам надо от меня? Ты сумасшедшая! Я Ты нет, дура! вы вполне нормальный человек. Полудурок!
Мир Москвы, Камила, добрый день. А ты в пальто? Да, магазин пальто. И не жарко тебе пальто? Нет, не жарко. Да ты что, дурак, что ли, на улице жара такая в пальто? Но это у нас магазин пальто. Жара на улице, все, охуел, что ли? Ну сними ты его нахуй. Одень пижаму. Подписывайтесь, чтобы ничего не пропустить. Спасибо за просмотр.